что, мы вот здесь живем. Вот это наша комната. Представляешь, так приходишь в капеллу, и вроде все хорошо. Тут неожиданно открывается дверка. В принципе, отсюда уходить не хочется. Хочется просто лежать. Мы живем в Палаццо Боргезе. А это у нас сад внутренний. Это, параллельно собственной с принца, он здесь гуляет. Еще, если честно, из номера не выходили. Поэтому не знаю, как нам здесь может понравиться. Боргезе. Только чтобы в саду погуляли, где принц ходит. Это у них была капелла, они тут молились, извините. Ricordo il suono di una tromba in quel cortile senza sole e suonava, tu piangevi. Даже собор потрясает огромный. Африканский спецназ, швейцарский гравардеец. Прошу по него. Собор Святого Петра. Вы представляете, я очень хочу попасть на концерт Андреа Бочелли. И оказывается, он был 2 дня назад. Вот здесь, говорят, было шоу дронов. Варианте, возможно, туда тоже сможем попасть. То, что находится там повыше, где никого нет, это уже все, это тоже. Мы как бы в Систинской капелле, здесь все в среднем от 2000 лет. Оригинал. Он выдал абсолютно всем своим персонажам. С того момента, как он увидел, он влюбился, он себя называл последователем Росса. Все, это у него была просто обсессия. Это мы все в Сикстинской капелле идем. Натуральный камень. 3D такой. Да, камень развернется вместе с Иисусом. Это шпалера с оптическим. Работает? Да. Ничего себе.
Это Круто. я... Так, Я вам покажу одну картинку. Вот видите вот эту грань? Вот. Она сейчас параллельно веревке. Вот я обхожу. И она развернется. Вот эта грань. Оп. Стала перпендикулярно веревке. Это оптическая иллюзия в шпалерах. Красный закат. Справа от нас капиталистский холм. Пойдем завтра на могилу Максимуса. Хорошо, пошли. С тобой хоть на крысе. А кто знает, где находится могила Максимуса? Точно, если ты записываешь в WhatsApp или Лере сообщение, то точно иди на могилу Максимуса. Давай. Записывай. Лерочка, это повторное сообщение, потому что у меня Вика ищет могилу с орками. Вот. Короче, Лер, на завтра событие, мы его очень ждем. Нас гид поведет на могилу Максимуса. Я его похороним. Викуша, доброе утро. Доброе утро, Варюша. Ты покажи, какой там потолок. Мы пришли на завтрак. Это потолок отражается. Это потолок отражается в столе. Так. После завтрака идем в номер. Я все поражаюсь дверям. Это дверь. Это дверь. Во дворце Боргезе. Это наша капелла. Не дай бог с ними рядом жить. Я жила. Подтверждаю. Ой, какого много это прям волнистое, да? Это не волнистое. Да это вообще даже не попугаи. Мы, оказывается, там у них столько видов, это мы не понимаем ничего. Для нас все попугай, что не какаду. Уже одно слово есть, другое, и уже спасибо. Белки. Да. Не получилось мороженое? Картина. Колизей тоже из блоков картина, но кирпич Исторически. Так мы идем к императору Августу. Тут была его личная гвардия. То есть смотри, укладка. Елочка. Опять же, 6 век до нашей эры, да, идет даже. Но это первый век. Это первый век. Самые ранние фрески христианства. Сикстинская капелла средних веков. Тут жили гвардейцы. Древний Рим. Форум. Ну что сказать, это Колизей. Сейчас нам будут рассказывать про него. Колизей. Так мы на вилле здесь. Смотри, аккуратненько сделано. Вернее, нет. На Сицилии живет Прозерпина, она дочка богини Диметры, которая богиня, значит, этих урожаев, аграрных всех этих дел. Диметра красиво, что
Он ее увидел, в нее влюбился. Он выскакивает из-под земли, хватает. И бежит. Хватат. Да, он ее хватает и бежит. Хватат. А она у нее слезка. Она говорит, нет вообще, она-то в него, она-то не хотела, чтобы он ее Такое хватал. ощущение, что не хватает. Плачет. Вот так. Это такой вцепился, смотри, вот посмотрите. Почувствуйте, посмотрите. Как можно сначала? Корабль? Значит, как вы это сделали? Ну, вот, смотрите, это Берлин. Она в этом месте начинает деревенеть. А потом ее любит всю жизнь и носит это лавровый венок, потому что ему превратилось в лавровое дерево. Это лавровое дерево, да. То же самое, что запини немножко вот эти вот ее волосы вот такие, да. Сзади сейчас мы попадем вот так же ткань. Аполлон и Дафна превратилась в камень. Давид, Берлин. Любуется дубом. Не может быть такого дуба, но у него, смотри. Помашай Анютке ручкой. Привет. Это, короче, замок Ангела, вот там Святой Петр, вот там Колизей, вот тут мы живем. Короче, мы уже местные. Ватикан. Собор Святого Петра. Там Берлини. Площадь Пьяцца Наоми. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente. Con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore.